опозорили. За это преступление отбываю казнь. Но что я слышу? И шорох какой-то, и ветром пахнуло. То боги или люди, или, может быть, те и другие к утесам далеким пришли, чтобы казнь увидеть. Для чего же еще? Глядите, вот я, скованный несчастный бог. Да, я ненавистен Зевсу и всем богам, что при Зевсе вам служат в дворе. Они ненавидят меня, потому что меры не знал я в смертных людях. О горе, что слышу, не стали птицы шумить надо мной. От рокота крыл, от мирного шелеста воздух дрожит. Чтоб ни было этого, мне страшно. Со стороны моря в крылатой колеснице появляется хор Океанид. Ободрись, не бойся, ведь с любовью наша стая запуск на крыльях ночи до бесколен прилетела. Отец с просьбом дочерним няла, гнали меня легкие ветры. Грохот железа проник и плут наших пещер. И скромность забыл босиком, я в колеснице крылатой, сюда не кинулась. Увы, увы, дети Лона Тефи, которых она родила океану, что воду строит, извиваясь, и землю потоком своим омывает.